Они как маленькие заказчики себя ведут тоже. Да. То есть он тоже смотрит там что-то там, Да. а покажите, а где моя комната? Да. Там. Некоторые заказчики у нас привлекают детей в интересном формате. То есть детей для контроля стройки привлекали. Так, Да, это что? это Да, было. вот было. Привлекали Да, ребенка, очень интересно сына для было контроля. Да. наблюдать. Сборки мебели, да. Да, да. просто посадили, он говорит, вот сейчас будут собирать, а ты смотри. Не просто посадили. То есть там сборщики собирают мебель, он поставил стремянку, ему поставили. За Ага, спиной прям сборщиков ага. мебели. Он стоял на этой стремянке и прям заглядывал через плечо. Как там собирать, как они крутят болты, да. То есть непосредственно вот прям весь процесс сборки Мгм. шкафа, сколько он там длился. То есть он отходил, что-то там попил, там поел, и потом возвращался и опять смотрел, потому что папа ему дал задание ответственное. Как бы надо смотреть, надо контролировать, потому что без него, он же как, представитель заказчика, сын все-таки, без него тут шаляй-валяй, тут неизвестно, что может пойти. Вот. И это Ну да. очень, конечно, интересно наблюдать. Уж прям сын отнесся серьезно, прям смотрел.